питон сдетонировал. Да, круто вообще. Фу. Я чуть не слеп. Да. Каналии какие-то происходят. Я думаю, тут вспыхивает не так интересно, как тогда. Но видно, пластик не так хорошо горит. Я бы так сказал. Но руки погреть можно. Ничего не можно. Ребят, не повторите это. Хотя нет, чего волноваться. Повторяйте, если хотите. Но это нежелательно. Ничего себе, не ожидал, что будет так эпично. Поэтому мы, пожалуй, все накроем. Нет, не сильно. Сейчас очень сильно занят. Мне кажется, догадываюсь, почему оно тут такое. Ну, давайте посмотрим, да. Ё-моё. Блин, а это, кажется, уже детонирует заряды. Странно, но только сейчас разгорелось. Шо так разгорелось? Ну что, подбросим дров. То есть палочку. Разгорится. Короче, не знаю, вот такой вот шашлычок. Ой, чувствую, это видео будет намного менее эпично, чем прошлое. Сейчас что? Добавим музычки, и все будет нормально. В чем плюс? Так это то, что может согреться. Мля, мы теперь из хронометража вышли.